До Словянска прибыл гуманитарный вантаж. Светильники и осветительные прилады от компании Максус Украина для города и района. Принимали их ⁇ беля будинка Райдеш Администрации. Большое количество журналистов центральных и местных каналов задавали вопросы не только по теме вантажу Вышла целая пресс-конференция. Это все, что необходимо им сейчас в ближайшее время. Здесь есть различные осветительные приборы, которые используются как непосредственно в зданиях и сооружениях, в детских садах, школах. Так, вы видели, что часть инфраструктуры и района, и города очень пострадали, и поэтому необходимо наружное освещение. Все это было учтено, заявка полностью отработана. Хотелось бы поблагодарить, конечно, фирму Максус, которая выделила данную продукцию. В первую очередь, я вам так скажу, мы обеспечим те объекты, которые пострадали. Это школы, школы, больницы пострадали. Вот это будет в первую очередь. А вообще, да, практически все, кто пострадал и школы города, детсада, да, мы обеспечим это, покроет эти необходимость, потребности. Трошки розкажіть, як ведуться ремонтні роботи, на якому на якій стадії що вдалося і наскільки це відновлювання да. відновлювані роботи по, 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 по місту та по району. Школи всі були запущені до 1 вересня і вони всі працюють. Діти пішли в школу, крім однієї школи в місті Ніколаївка. Ну, там діти пішли в сусідню, тому вони не гуляють. Відновили дитячий інтернат повністю за три неділі. За допомогою Міністерства інфраструктури відновили 10-15 школу. відновили повністю школу на пос... на селищі Семенівка, де вона була ну, дуже сильно розбита. За допомогою Щадбанку, Тобто всі школи відновлені, дітсади відновлені. А лікарні скажіть, от ви составляли заявку, що та городу ще необхідно, кромі енергозберігаючих ламп, ще в будущем? Ну, самое то, что кричаще, допустим, и то, что мы сразу найдем применение городу и району, стройматериалы, материалы, это такие шифер, стекло, рубероид. Вот это то, что мы ведем работу, то, что уже поставляли. Одесская обл. администрация нам поставила, мы селезнеку практически все шифером накрыли. То есть это то, что нужно в первую очередь необходимо, ну, в том числе. В связи с последними событиями. Какие принимаются меры в Харьковской области и в Славянском районе для того, чтобы сюда не пришли или не вернулись люди из ДНР и так далее? Какие ну, меры безопасности принимаются? Люди из ДНР. В Харьковской области принимаются меры для усиления границ государственных и строятся инженерные сооружения, дальше никаких подробностей. Говорить, ну, не могу. Но ну, я думаю, что линия фронта к Харьковской области не подойдет. Андрей Евгеньевич, а да, скажите, да, да. Да, по, по поводу Славянского, груза, какой груз вы будете вести в следующий раз? Вы сказали, что вот в пятницу О, вернетесь. Это не, только стройматериала. Угу. То, что необходимость в ближайшее время для того, чтобы это в основном то, что применяется при кровлях. По поводу мир безопасности, Славянский район. Ну, во-первых, здесь изначально после освобождения очень большие силы сконцентрированы и Министерство внутренних дел и других служб, которые постоянно работают. А насчет, чтобы не вернулись, ну, проводится, сколько знаю, военное мероприятие, инженерное, поэтому я в этом уверен, что не вернулся эксклюзивно на наши запитання ответил представитель компании максус украина что самое пришло до славянта району чи буде контроль отриманного вантажу після его впроваджения в життя и чему саме словянск обраний для гуманитарной допомоги славянск на самом деле это вот город который по сути символизирует сейчас вот эти проблемы которые возникают в стране то есть кроме того это наверное самый большой город который сейчас доступен в котором идут восстановительные работы из тех населенных пунктов которые пострадали понятно что есть донецк луганск но сейчас вы эти города что-либо поставить невозможно, в принципе. Славянск не только город, еще и Славянский район. То есть это та территория, которая получит в том числе небольшие села, небольшие населенные пункты, типа там Семеновки. Они тоже должны получить часть этой помощи. То есть это тот регион, который находится территориально относительно недалеко от нас, потому что есть очень серьезные проблемы с доставкой. И, в принципе, наверное, без помощи Харьковской администрации эта доставка была бы невозможна, объективно говоря. Кроме того, Славянск это вот то место, где нужно в первую очередь сейчас восстанавливать. Соответственно, был выбран Славенс для оказания помощи. По спецификации здесь находится около 15 тысяч ламп. Я вам точное количество не скажу, потому что они политированы, они разных типов. Около 15 тысяч энергосберегающих ламп здесь находится. Здесь находится 500 переносных прожекторов, которые позволят дать освещение в тех частях города и района, где в принципе нет опор, столбов, но где нужен свет. Здесь находится около 600 настольных ламп разных типов, которые позволят дать локальное освещение качественное и сотрудникам административным, и э, школьникам, и работникам поликлиники, больниц, для того, чтобы у каждого врача на столе была в любом случае настольная лампа находилась. Здесь находится около 200 консольных светильников для уличного освещения. И здесь находится порядка 100 взрывозащищенных светильников, то есть это светильники для специальных помещений, в которых не допускаются искры там и так далее. Здесь также находится порядка 150 специальных э, ручных фонарей э, мощных, которые помогут на блокпостах, которые помогут вот работникам сейчас восстанавливающих что-то восстанавливающим что-то для того, чтобы человек мог быть с хорошим ярким светом в любой ситуации. Кроме того, мы привезли различные типы потолочных светильников. Здесь есть и светильники для государственных общественных помещений, и светильники э, декоративные, которые могут быть использованы в школах э, и даже люстры, которые могут быть использованы в жилых помещениях, там, где это крайне необходимо, потому что мы понимаем, что большие разрушения многих людей не только окна выбиты, но и в принципе разбито все, что бьет в какой-то степени это поможет решить вопрос вот этот мы обязательно будем это контролировать потому что в принципе как э, любая бизнес-структура мы привыкли четко понимать что мы потратили и какой эффект для этого был получен там, для компании, для общества, для людей и так далее. Соответственно, речь о том, что мы э, отдали этот товар и дальше он непонятно куда денется, идти не может в принципе, потому что я думаю, что любая бизнес-структура, которая оказывает сегодня подобную поддержку, она осуществляет тщательный контроль и, естественно, мы э, я так думаю, что через какое-то время обязательно приедем и проинспектируем те места, где установлена вот эта вся техника. Но с другой стороны мы оставляем Районная администрации во-первых, право самостоятельно все-таки расставить приоритеты, потому что мы э, не бываем в Славянске постоянно, мы не настолько хорошо понимаем потребность. И если будет э, в каких-то, э, скажем, точках дополнительная потребность для определенных светильников, скажем, которые мы передаем, может быть, нужны будут дополнительные лампы, или может быть, что-то еще потребуется. В обязательном порядке мы будем этот вопрос рассматривать и стараться максимально решить э, вот эту ситуацию. Вантаж за словами керівників слов'янського району та Харківської облдержадміністрації забезпечить повністю потреби слов'янська та району в освітлювальних приладах. Частина вантажу піде для забезпечення воєнізованих структур армії України.